Доброе утро, друзья! Сегодня 5 октября 22 год, или на календаре среда. Друзья, меня зовут Денис, я живу в Сибири, в Кемеровской области. И вы на моем канале «Жизнь за чертой города». Я снимаю для вас короткие сюжеты о том, как живет обычный простой парень в деревне далеко за городом. Справляется со всеми хлопотами, что нового. Какие обычаи, традиции несет за собой деревенская жизнь. Хочу вам, друзья, рассказать о нашей погоде. Вчера, когда я был на работе, днем в обед, я пошел по центру города в МФЦ, и стояла какая-то старушка, разговаривала по телефону. Видимо, что она разговаривала с кем-то не местным, и у нее прозвучала такая фраза: «У меня все нормально», и она говорит: у нас началось бабье лето». Вот такую фразу я услышал от этой женщины, которая говорила по телефону. Да, действительно, друзья, у нас началось какое-то бабье лето. Я сейчас снимаю для вас сюжеты. Впереди я вижу, стоят березки, а там орудует дятел. Видимо, наполняет свои закрома зимними запасами. Отсюда его, к сожалению, вам не видно. А так хотелось бы, чтобы вы увидели, как эта птичка запасает на зиму припасы. Вернусь, друзья, к погоде. У нас началось бабье лето. Наверное, оно будет короткое. День, два, три, может быть. Сейчас раннее утро, время 7:30 утра. На улице очень легкий заморозок, может быть -1. Не все покрыто инеем, даже почва очень мягкая. Даже почва очень мягкая, не застывшая. Я отпустил своих собачек гулять, потому что на цепи уже сидеть им нет смысла. Они засиделись. Дневные температуры у нас тоже, друзья, положительные. Стоит погода в +8, а то и +10. Если выглядывает солнце и на небе нет тучек. В общем, на улице комфортная, хорошая осенняя погода. Сейчас ранним утром снимаю для вас сюжет. Помимо того, что я вижу, как орудует дятел, я еще слышу пересвистывание различных пернатых птичек, что не может не радовать, потому что это говорит о том, что день сегодня будет погожий. Обычно, когда день неблагоприятный, ветреный, либо идет какой-то дождь, птички все прячутся, им не до пения. А сейчас прям такое разноголосие стоит у меня около леса. По народному календарю, друзья, сегодня день назывался Фока Ветроградарь. Вообще, крестьяне на Руси очень сильно боялись ветра. Считалось, что он мог принести в их деревню, в их огород, в их жизнь какие-то неприятности, ненастья, болезни. Может быть падеж скота, либо и того пуще случаются пожары, раздутые ветром, и может сгореть дом. Поэтому ветра опасались. Сегодняшний день, конечно, крестьяне проводили в борьбе с вот этим страхом перед ветром, с опаской. Но были и такие люди, которые радовались ветру, любили его. Особенно ветер почитался мореплавателями. Именно в этот день Фока Ветроградарь мог сам поднять свободно паруса, раздуть ход кораблю, лодки. И мореплаватели не придавали особых усилий, чтобы как-то совладать с ветром. Для них это был попутный ветер, самый желанный ветер, самый ожидаемый. Ну а крестьяне, как я уже говорил, этого ветра опасались. Крестьяне этот день посвящали осине.
В народе говорили, на фоку одна ягода горькая рябина и одно дерево горькая осина. Наши предки считали осину пагубным деревом, которое охраняет от нечистой силы, принимает на себя всю печаль и несет характер талисмана. В деревнях существовал обычай, чтобы нечистая сила не проникла в дом, по углам ставили осиновые колышки. А в хлеву, где жил скот, также к воротам привязывали осиновые колья, дабы защитить свою живность от нечистой силы. Помните различные наши сказки из детства, истории, страшилки, где в нечистую силу всегда втыкался именно осиновый кол. Потому что, еще раз повторюсь, осина носила характер талисмана. Крестьянские люди, если заболели лихорадкой, их заставляли находить в себе силы, идти в лес, искать осиновое дерево, вставать перед ним на колени, кланяться и говорить: «Осина, осина, забери мою трясину, дай мне легкоту». После этих слов крестьянин снимал с себя пояс, перевязывал осину, уходил в дом. И по поверьям крестьянину становилось легче. К такому больному человеку приходило выздоровление. Если вдруг крестьяне в этот день в лесу находили убитую змею, существовало поверье, что убитую змею нужно повесить именно на осине. Считалось, что если ее так не повесить, то змея оживет и по людскому следу дойдет до него и принесет в дом несчастье. К этому времени во всех регионах заканчивали уже уборку редьки. Про нее мы тоже уже говорили не раз, что редька носила характер кормилицы для крестьян. Из нее делали и квас, и окрошку, и первые, и вторые блюда. Редьку добавляли везде, поэтому этот овощ был наравне с картошкой также почитаем крестьянскими семьями. И ее садили очень много. Нередко сок редьки смешивали с медом и смазывали больные суставы. Добавляли еще туда ложку соли и считалось, что это придает легкость работе суставам. Существовали и запреты на этот день. Например, сегодня люди отказывались есть рыбу. Считалось, что этого делать нельзя. Конечно, существовало немало примет, связанных с погодой на сегодняшний день. Смотрите, друзья, перед вами стоит березка, и считалось, что если с березы опали не все листья, то снег выпадет поздно. Наблюдали за соснами. Если на сосне шишек мало, то зима будет теплой. Ну а если черемуха и клен оголились, то зима не за горами. Двоякие, конечно, приметы. Справа от вас стоит березка, на которой есть еще листва. То есть это говорит о том, что зима придет не скоро. А слева стоит черемуха, вот где идет Симба. Она полностью голая, нет ни одного листочка. По поверьям, значит, зима придет совсем скоро. У меня дома топится печь. Дома тепло. Сейчас кормлю своих собачек и еду на работу. Ну и, друзья, те люди, которые родились 5 октября, то есть в этот день, сегодня, отличались тем, что умели ценить красоту, были тонкими ценителями всего прекрасного и красивого. Иди сюда, Миша.
Ну, за сегодня подстынет, как думаю. Да я не знаю, Денис. Ну, видишь, вода все замерзшая. Да, один день стоит залитый. Ну вот, друзья, все сыты, все накормлены. Сейчас соберу, пойду чашки и уезжаю на работу. Леня приехал, остается здесь за старшего. Ага. Не забираю я чашки, потому что Миша не доела, капризничает. И не дает Симби подойти к своей чашке. Вообще надо приучать их есть в том же месте, где они жили. Иначе вот эти вот разбросанные кости, они мне потом весной боком выйдут. Друзья, ну вот я коротко вам рассказал о сегодняшнем дне, что нас ждет в ближайший день. Собираюсь, еду на работу. Вечером постараюсь выйти с вами на связь. Спасибо, что были со мной на моем канале. До встречи, увидимся. Миша, что ты ее лупишь-то? Вон иди, она пошла к твоим костям. Все, капец. Капец Симби.